Ну и сейчас я хочу пригласить на сцену Ирину Суворову. Я бы уезжала в едва заметное никуда. Рельсы, не пересекающимися кривыми. Чтобы блики на одеяле туда-сюда, а в исходной точке уже и имя мое забыли. И стук сердца в итоге влился бы в стук колес. Мне бы никогда не пришлось провожать уходящий поезд. Я бы непременно ехала в нем, подвязавши потуже пояс, перекатывая языком розоватую стружку слез. Мне не нужен адрес, я люблю забываться сном под размеренное покачивание полки. Примерять города, как бесчисленные обновки, мое кредо – расшатывание основ. Безбагажное, чтобы встать, выйти и не жалеть. Мне одной хватило бы моей кожи на года, как ящерку не тревожит не оставленный хвост, не то что жизни осталась треть. Залатать раны поможет простая перекись водорода. Кочевала бы меж вокзалов, по пути посещая выставочные залы, мы с тобой все равно б никогда не встретились. Завернула в календарик бесполезных цифр ряд. Кочки строчками ложатся в дыры стерты сапоги. От конца до середины мною выполнен обряд. Трое суток в жерле маза, чтобы выйти ровно в три. Скорость бьется через вены, заглушив привычный страх. Я слетаю с верхних полок всех машин и городов. Кто бы взял меня погреться в своих тепленьких руках? Кто бы прыгнул мимо трассы? Я к тому всегда готов. Прысни ядом в мое сердце, неуемная Москва! Мне тебя не нужно вовсе, веры нет твоим слезам. Мне гореть печальней флага, ярче солнца, но дотла, чтобы стать последней песней, отказавшим тормозам. Утонув в фонтане, солнце улыбается несмело. Я танцую в диком парке на границе зла и чуда. Красоты хватает взгляду, рисование в небе милом не пускает за ограду. Я могла бы, но не буду. Лейся, лейся, песня птичья, сердце рви мое на части. Я купаюсь в летнем ветре, выворачивая душу. Мне богатство здесь не деньги, а лишь маленькое счастье, словно моряку сквозь волны, вдруг увидевшему сушу. Ричард Таги на крыльце дышит едким дымом. Он хорош собою настолько, что я пытливым, жадным взглядом в него вкручиваю шуруп. Отвожу глаза, этот парень реально крут. Чернокож, алогубый маг, африканский принц, а изнутри его мир выплескивается, искрится, но в выдох горло, кажется, разорвет. На груди деревянный крест, а в руке айпод. Но однажды подходит сам, удивив безмерно, задает вопросы, смеется горько, вскипает пенно, так целует, будто жизнь покинет вот-вот меня. Лучшим другом офиса он становится за 2 дня. Только и слыхать, Ричард то, Ричард сделал это, а меня вручают ему, как перо поэту, вот невеста тебе, дети будут на зависть всем. Через месяц Ричард женится на 7. Что рассказать, город льется на нас дождем. 2-ю неделю пасмурно здесь и душно, я же по-прежнему маленький грустный гном, и мне совсем, совсем ничего не нужно. К лету вдруг стала тонкая, как лоза. Нужно уехать куда-нибудь, чтобы выжить, чтобы забыть потом все пути назад, долго искать их, даже найти и выжать, все из себя возвращаясь домой. Куда? Странное слово. Главное в него верить. В городе этом медленная вода, и мне давно здесь нечего больше делать. Он глядит на нее, как наивный пасынок, отводит за ухо прядь. Милая, сколько смерти в тебе, можешь взглядами убивать. Неужели все, кто был с тобой до меня, до сих пор в живых? Мне же от тебя теперь никуда, ты мой божий удар под дых. Маленький мальчик, думает женщина лет 45. Тебе 28, у тебя все еще впереди. Успеешь дров наломать и построить дом, завести детей. Тебе нужна ровня, чтобы теле, кухня без особенных там затей. У тебя в глазах столько жизни, а я-то совсем стара. У меня в апреле родится внук. Мне, по сути, уже пора не творить грехи, а замаливать, да готовиться на покой. Если б ты не был таким красивым, гладит его ладошку своей рукой.
Ждать от тебя звонка, словно грома в дождь. Но телефон молчит, как немой старик. Может случиться так, что ты тоже ждешь, глядя, как телефон у тебя молчит. И замирает сердце, а если нет, может быть, у тебя просто куча дел. Вот и сижу истуканом, ища ответ. Кто из нас в ожидании преуспел? Этот голос равнодушием своим жрет меня заживо. Ты бездушная наплевательница в душу мою распахнутую. Сколько раз еще с воплем ненависти мне рыдать от твоих слов. Пустота засасывает, а я даже дотянуться до тебя не могу. В Древней Азии гонцов убивали за плохую весть. Но ты ведь даже вестей никаких не несешь своей безграничной вежливостью. Женщина, жизнь мою переворачивающая торопливыми звуками. С макушки на пятки, да потом слева направо. Что тебе тысячи раз повторять одно и то же? Что тебе слезы сотен таких же, как я, отчаявшихся? Ты не видишь нас, ты не знаешь нас и не думаешь о безмерном страдании. Когда произносишь в трубку, абонент временно не принимает звонки. И я становлюсь вдруг хрупкая, как стекло. Когда на дисплее вижу знакомый номер, который меняет местами добро и зло, готовая ко всему этих цифр, кроме, шепчу очень тихо: «Господи, Господи!» И небо колотится в горле, во взгляде бездна, как гром в декабре, как самый нелепый миф звучит. Ты не спишь? Я жду тебя у подъезда. Мне хочется рассказать тебе о маленьких голубых бабочках. О снежинках. Не найдешь среди них двух одинаковых. Я ловлю поцелуи на твоих восхитительных пальчиках. Я целую небо, чтобы оно коснулось тебя. Это нить пошаговых, безвозвратных действий для достижения твоего спокойствия. Календарные листья опадут, а улыбка твоя станет шире. Я прошу тебя, милая, жить эту жизнь в удовольствие, чтоб завистливо плакали ангелы в небесной квартире. Фенечка. Мы рассыпаны, словно бусины по столу. Ты укатился на самый краешек, я же в центре лежать осталась. И каждый из нас зацепил с собой еще одну. Мы следим, чтобы это правильно воспринималось. У меня очень крупный размер, слишком яркий цвет и немое желание подкатиться к тебе поближе. Ты имеешь окрас камуфляжный, бронежилет, ледяные пальцы. Так и хочется закричать тебе: ты циничная сволочь, ты ведь тоже любишь, я знаю об этом, слышишь? И молчу. Отупело молчу, отвожу глаза, начинаю мяться и курить по четыре сразу, и кривляться за тем, как бездушное трололо. И смеяться во сне, замирая за шаг до карниза, но предстоит нам кататься вокруг, да потом еще около, пока все мы не будем на нитку одну нанизаны. Осень беснуется яркими красками, мхи кружевные, парчевые листья. Где я опять потерял свои кисти? Горы в тумане меняются масками. Я же дышу на окно запотевшее, плачу навзрыд, красотой опьяненная, словно бы в жизнь бесконечно влюбленная, кажется, страх навсегда одолевшая. Знаю, пройдет и наутро забудется. Ветер не сможет спасти в этом городе нас, утонувших в бесчувственном холоде. Но небо с асфальтом безбожно целуется. Значит, возможно еще откровение. Осень беснуется красками яркими. Станут и в холод объятия жаркими. Главное – жизнь прожить без сожаления. Погода чудесная. Может, пойти гулять? Всего минус 30, это не 45. Не спать, по ночам молчать, по тебе скучать. В дисплее телефона вздыхать. Ну, твою же мать. На улице пальцы стынут за 5 минут. Иду, не пойму куда, меня не найдут. И вынут, из памяти выкинут мой маршрут. И улицы врут, и я тебе вру, мой брут. Давай убежим. Сегодня нам будет можно. Хотя бы на час забудем, что мы большие. На санках с горы без санок, конечно, тоже. И руки без варежек, ты в них просто дыши. И снова кидай снежком, отогревшись малость. И смейся со мной, и прыгай в сугроб с разбега. Как дети не думают, что им приносит радость. Очнемся в объятиях крепких под этим снегом. Эпиграф. Любовь слепа, но брак – хороший окулист. Любовь слепа, мы дураки до гроба оба. Твой взгляд чудесный будоражил мои мысли. Я серенады пел тебе, в сети мы висли. И знали точно, нам с тобой одна дорога.
Но получилось совершенно по-другому. Шли я под хвост, я предложил жениться. И вот теперь другая песня мне снится о том, что вовсе мы с тобою не знакомы. Вот осень стелится дымом байковым, глядишь в окно, попиваешь Беллис, мулюешь ногти кроваво-лаковым, рядишься, будто красотка Пэрис, смеешься нервно, кусаешь пальчики, и сигарета за сигаретой. Прийти в себя, отключить все датчики, вернуться в душно-живое лето, гореть костром, а не свечкой тающей. Но входит осень, порой унылой, и ты опять навещаешь кладбище своих любимых. Комкать рукав, губы кусать и не ждать от тебя каких-либо связанных мыслей. Мы же с тобою чокнутые вдвойне, если такие есть, еще перечисли. Водка не греет, ветер уносит вспять каждый мой шаг и холод твоих ладоней. Вот еще на плече твоем засыпать месяца два и думать о том, что двое нас в этом мире. Вот еще ждать весны, радоваться звонкам твоим беззаветно. Вот мне еще не знать, что однажды мы будем стоять, не замечая ветра, нервно курить, скрывать друг от друга взгляд, рыться в карманах, пытаясь найти там смелость признаться, что 37 сигарет назад все, что меж нами было, куда-то делось. Хранитель сосуда души моей, собиратель слез, я в это утро паршивое отменяю твой пост. Я упраздню эту должность и 8 других. Их оплачивать нет возможности и потребности в них. Ты служил мне без веры и правды, но был ценнее их всех. Мне казалось, что это оправдано даже больше, чем смех. Поцелуй на прощание иглами, я заплачу, как встарь. И в шкафу между папками пыльными мою душу оставь. Недоколыбельная. Все уже, все, успокойся, иди проспись. Завтра утром с тобой случится другая жизнь. В ней не будет: ну почему ты мне не звонишь? Глупых слез, ожиданий, гнева. Смелей, малыш. На работу выйдешь, забудешь совсем скучать. У тебя же в сутках часов станет 25. Где тебе находить тут времени для соплей или слушать шаги у закрытых стальных дверей? Засыпай скорее, утро вечера мудреней. Перспектив открывается куча, о чем жалеть? У тебя за спиной жизни всего-то треть. И никто ведь не обещал тебе легкий путь. Спи, засни, дорогая, прошлого не вернуть. Сможешь бегать спокойно на каблуках, не думая о разнице в росте. И о том, что мог узнать себя в этом посте. Вот лучше о Косте. С ним теперь можно встретиться на выходных. А звонок от него между тем, как удар под дых. И ты в трубку молчишь, потому что выдох, выдох, а вдох словно марш-бросок, в легких сухой песок, поспала-то всего часок, а теперь же вовсе и не уснуть. Давай обойдемся без лишнего фатализма. И разные адреса, небольшая драма. Мне в этом году уже не видать акциза на ввоз в твою душу любви моей драгметалла. Разъедемся по большим городам и даже по скайпу не будем друг друга травить вестями. И не с чем сравнить станет то, что бывало раньше, что мы из себя вычерпывали горстями. И я говорю, смеясь, что для нашей встречи мне звездную карту стереть и засыпать солью. Ответ же твой крыть становится просто нечем. Шаман, ты крутой, конечно, но не настолько. Только шум машин застеколенных мне бы кубарем со скалы. Лишь к твоим ногам приговоренный я сегодня разрушу мосты. Оболью керосином уставшую и лучиною подпалю в дебрях непроходимых блуждавшую бесполезную душу мою. Мне усталость дорог проторенных будет долго рассказывать суть. Мне не в окнах твоих зашторенных, ни в коленях твоих уснуть. Сладким знаменем льется изморось, и как прежде не хочется жить. Знаешь, чувство во мне это вывелось. Не умею я больше любить. Оставаться нет ни причин, никакого повода. Я смотрю на прощание в дверь, мы безбожно молоды. Нас не портят хмель, ранняя седина. Я пока еще не боюсь ночевать одна. Мне в пустой кровати пока что совсем не холодно. Осень просит снега, кутаешься в пальто. Уезжаешь в ночь, курю до утра на кухне. Утро пахнет дымом, веки слегка опухли.
Надеваю платье и туфли, опять не то. Две работы и куча хобби уже приелось. Силы есть на все, и на все мы находим смелость. От стихов Басё до стрельбы по камням из луков. Чтобы было нам, чем на старости тешить внуков. Только я на тебя за вечер не нагляделась.